me. He's here! No! Get away! Jesus, Blake, are you really sleeping? I'm awake. You should have slept last night. Well, I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica? Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah, We can look, but there's nothing out here. does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. You say so, man. You bought the time. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Can't work my diaphragm with this thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck? Fuck. Sorry about that. Left panel's a little soft, but well, we're good. That was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Hey, Lynn, Jane Doe. I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how I just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh! We lost the engine. Fuck. Fuck. I feel the engine going down. Mayday, mayday, mayday. 1,000 feet. 800, 500, 300, 200, 100. Кажется, Арина здесь, я у него... Да, давно меня не было, 2 месяца как уже, ну да. Я снял вам видео про Outlast 2, как я и обещал. Ой, блин, может я уйду отсюда? Нельзя. Вот, пипец. Короче, да, 2 месяца меня не было. Надеюсь, вам понравится это видео. И да, Outlast 2, как вы видели, я вообще молчал на нем. Короче, где-то. Ну вот. Это Джессика, это Лин, а это я, да. Это Блейк. To Джессика, first place. Понятно. Первое место у нее. О, Господь Иисус. Куда пошел, мужик? Учитель, поставьте мне 5. Извините, что я... Че такой жесткий? Это маленький. Мужик, постой, в темноту не иди. Нет. Нет, не. Ай, блин. Как сзади воды нет. Ну и слава богу. Постой, учитель. Надеюсь, тут скримеров не будет. Стой, подожди. Блин. Привет, Джессика. Как дела? Круто, там кровь была. Нифига себе, силач.
Я понял. Так, надо спуститься сначала. Воу! Короче, понимаю, наш главный герой прогресс, как я понимаю. О, опять эти штуки. Ненавижу штуки. Вот власти это я их ненавижу. Оп! Готово. Оп. Главное не забыть. Красиво и с днем смотреть. Но тут, походу, власти втором будет только ночью, да? Ага, я понял. Oh shit. Jesus. Я понял, короче, видео снято. Так, ну, я знаю, понимаю. Lynn! Да я понимаю все. Ну, я понимаю, вертолет разбился, и что делать? Вот он тоже еще какой-то костюм. Я сохранение. Это что-то не к добру. О. Там мужик стоит. Oh, fuck me! Fuck! That did not happen in the crash. Fuck this. Lynn. Вот, смотрите на голову мужика. Вот, смотрите. Красивый же, да? И как всегда, вы знаете, такие штуки бывают. Тут, да, я обожаю такие штуки. Ну, не особо, конечно, но мне нравится так. Блин, ну голову мужика за что? Бедный мужик. Ну и ладно, не все. Не я же помираю. Не меня же насаживают туда, на крест, блин. Я вам не Иисус. Ну, пока не страшно как-то. Можно и в темноте походить. Не, что-то темно. Можно и в темноте, если вам что-то видно. Ну, я без... Вау! Сохрани. Опа. Ой. О, блин. Мне что-то как-то не весело. Всякие такие домики что-то не к добру класть-то. Как ты еще... Не понимаю, что-то как ты еще ходишь. Ты упал, блин, с вертолета. Как ты вообще выжил? Ну, у нас тут полнолуние, наверное, всегда будет, как я понимаю. Че? Тут луна, значит, а тут радуга. Понятно. Я ночью никогда не видел радуги. Но тут в области втором такой, да, нам все равно поставлю радугу, да? Ну, смысл стучать? Без страшно вообще это постучать. Hello? I'm lost and hurt. Блокируется. Ничего таких нет. Че ходить только там? Почему нельзя по всяким горам ходить или что-то типа того? Только тут можно. Как-то обидно. Ой! Я обосрался кактуса. Кактусы страшная вещь. Там вот какая, Is anybody there? Please. Ну вот. Че, а где он? А, вот он. Ну, ворона, наверное. Опа. Мужик, здорово. Мужик ушел, а тут много дорожек. Мне и долго больше в деревне. Велосипед, яху, давай покатаемся. А даже залезть на него нельзя. Мяу, мяу, мяу. Блин, под фронт даже нельзя поехать. А можно сюда? Мыться еще, блин.
что с ними? Так, нормально вроде. Лопату угробили. А, это вилла. Слава богу, я уже думал, лопату угробили. Господи, вы дебилы. Лопатой, блин. Животное убили. Ну, бедные животные, что я могу сказать? Сейчас, наверное, буду бедным я быть. Что-то не очень. Вот это вот. Что-то не очень весело. Вот тут седло, кстати. Я бы пожил в таком домике. Там какой-то священник, наверное, который жирный священник. Не уважаю таких. Батарейка. Разгрузить. У меня один вопрос. А как ворона вышла из окна? Ну, мне уже все равно то, что я закрою. Проветривать окно нельзя, холодно будет. Че? Че это было? Там мужик. Там мужик есть, ура! Ладно. Все, венец. Ну, так что я закрою все. Да, может просто под кровать? Ничего себе, это мне колпали. А, тут даже лежать уже можно. О, я офигею. Ну только если я тут на кровать буду заползать. Теперь во власти можно лежать. Ничего себе, это технология. Не, я, пожалуй, так кровать. Пролезь. В смысле? Как закрылась-то, ау? Ну, все красивые ручки. Ноготки такие еще, какие-то странные. Часики еще есть у него. Ну ладно, камеру, пожалуй, беру еще. Немножко чем-то похож на это. Майкл Майерс его. Что-то напоминает. Какой Майкл Майерс, блин? Вот че за говно несу, блин. Извините. Я не то сказал. Ошибся чуть-чуть. Это не Майкл Майерс. Что-то я перепутал с кем-то, не помню, как его зовут. Сатанас? О, сатана. Сатана что-то... Сатана что-то там бог. Ну, сатана рулит, сатана рулит. О, прикольно. Ой. Нет, куколка, это же Барби, нет! А. Сено. Ну, как всегда, я не дико. О, какая-то голова. Офигенно. А, тут даже муха может отгонять. О, рука. Или нога это? Я фиг знает. О. Че это, люди? Дети? О, че это? Хрустящие дети. Юху! Хрустящие, они походу сухариков наелись. Они хрустят как, не знаю кто, блин. Сухарики какие-то. Не буду что-то прятаться. Я мужик, правильно, идем вперед. Мне ничего не страшно. О, качельки.
А можно мне покататься на них? Оп! Нифига, тут даже подкаты можно делать. Я подкатываю. Нифига, тут даже подкатывать можно. Вау. Блин, а чё? Качель! Дай мне тебе сесть. Блин. А так качель нормально. Вау, ничего себе, тут даже с этой я могу подкатывать. С этой, Оп. Мяу. Что там? Ладно, давай. Пойду посмотрю. Не, сохранение не добро, я так что обратно. Ладно, я мужик или как? Давай. Идем на пролом. Чё? Я что-то к этой бабе не хочу. Ладно, давайте в следующей серии пойдем. Или что-то старше какое-то. Ладно. Всем пока. С вами был Монти. Надеюсь, вам понравился. Надеюсь, вам понравилось. Понравится, мы будем, надеюсь, новое видео выйдет завтра или послезавтра, не знаю, наверное. Ну, надеюсь, вам понравилось, вы поставьте лайк, подпишитесь на канал, не забудьте колокольчик. Если не хотите, можете не ставить, там что-то делать. И, соответственно, мои предыдущие видео. Надеюсь, вам понравилось. Что я хотя бы спустя 2 месяца вернулся хотя бы. Ничего говорить не будешь больше. Ну, давайте пойдем. Давайте немножко подойдем. Посмотрим. Все. Ладно, всем пока. Надеюсь, вам понравилось. И следующее видео, и прошлое видео понравится. Всем пока.